Внимание, видео носит документально-познавательный характер. Любые действия наших видео не являются призывом повторять их. Настоятельная просьба не повторять что-либо из наших видео. Все действия выполнены профессионалами. Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня будет одна из ваших любимых рубрик. Будем взрывать чайник разными петардами. Тестить петарды на мощность в чайнике. А перед просмотром ролика хочу, друзья, порекомендовать вам перейти по ссылочке в описании на свой второй канал и посмотреть там очень крутые ролики. Также снимаю для вас. Так, вот такой сегодня будем взрывать чайник. Сейчас, друзья, вот я его уже раньше взрывал. Сейчас будем также тестировать разные петарды в нем. Сейчас поставлю штатив немного повыше, чтобы хорошо заснимать все. И будем начинать. А пока я разлаживаю штатив, напишите в комментарии, какими мне петардами в следующем ролике повзрывать такой чайник. Или может быть взять какой-то другой чайник и также повзрывать. Я знаю, это ваша любимая рубрика взрыв чайников, кастрюлек, сковородок и тому подобного. Так что, друзья, не ленитесь, пишите в комментарии и обязательно ставьте лайки за такие видосы. Что ж, вот, покажу вам. Разные петарды взял сегодня. Что ж, будем начинать, не буду затягивать. Давайте сразу начнем с вот такого дымного шарика. По-моему, от феерии фиолетовый. Посмотрим, как он дымит. Жесткий такой ядреный цвет. Насыщенный. Круто. Так. Дальше у нас пойдет. Вот так поставим. Куча травы. Ребята, неудобно штатив ставить. А у петард очень тонкие фитили у некоторых. Например, вот этого жука от феерии. Нужно очень аккуратно. Вот так ставим. Что-то как-то непонятно. Не взорвался жук. Не буду сразу подходить, подожду, потом покажу вам. Так, в общем, вот затух жук у основания петарды. Не будем его уже поджигать. Это очень опасно. Давайте для разминочки повзрываем слабенькие петарды. Попробуем вот так. Кстати, посмотрим, подбросит крышку или нет. Даже, наверное, я вот так штатив поставлю, чтобы далеко не отходить, чтобы было хорошо видно. Ух, жесть. Не думал, что так громко взорвется и очень мощно. Так. Давайте еще затестим парочку каких-то таких. Есть у меня вот такой черный. Также пишите в комментарии, насколько они взрыв. О. Есть взрывы. Так, возьмем помощнее петарды. Сразу возьму несколько штук в карман. Так, сразу начнем взрывать мощные петарды. Кстати, давайте взорвем чайник так, чтобы он подлетел. Ну, вот так можно будет ставить. Так, есть вот такая петарда. 5-2000 от фирмы Maxim. О, думаю, пойдет. Кстати, давайте накроем вот так крышечкой. Будет двойной взрыв.
Ничего себе, рванула нормально так. Сразу оторвала кусок пня. Давайте посмотрим, что там случилось. С чайником вот такая крышка, нету повреждений. Вернее, не погнулась. И вот чайник. Так, возвращаемся. Дальше будет вот такая опять 2000 красная с желтым. Давайте будем взрывать по очереди. Сначала чайник, а потом крышку. Тоже нормально так. Так. Дальше пойдет крышка. Есть у меня вот такая петарда от фирмы Комета. Кто знает, как называется, вот артикул 51217. Напишите в комментарии. А ну посмотрим. О, да, вообще идеально. Хорошо, крышка полетела. Застряла так. Давайте попробуем ее взорвать помощнее петардой. Есть вот такая FP3. Вот так. Да, жестко взорвалась. Пойдемте искать. Так, слышу, где-то там трещит. Ага. Вот. Посмотрим, изогнулась или нет. Немного, друзья, есть мятинка. Такой бугорок видно. Думаю, видно, да. Вот здесь. Что ж, не будем так издеваться над крышкой, а то потом чайник не закроется. Давайте приступим к взрывам чайника. Так, дальше пойдет вот такая петарда P2001 Scream. Неплохо, неплохо. Так, выберем еще каких-то петард. Так, друзья, давайте закинем в чайник мышку. Посмотрим, как закипает чайник. Вот так. Так, дальше давайте протестируем петарды из одной линейки. Вот такие вот петарды. P100, P150, опа, вот и P200. Кто уже взрывал такие петарды, пишите в комменты. Так, начнем с P100. Где-то там крышка улетела. Короче, друзья, я затупил. Нужно было положить петарду под чайник, а не в чайник. Ну ничего, сейчас я поищу еще одну такую петарду. Мы заодно протестим.
хотел посмотреть, насколько высоко чайник полетит, насколько это мощная петарда. Так. Ставим штатив. Чайник. Да, друзья, есть еще одна такая петарда. P100. Кстати, согласитесь, довольно-таки мощно взорвалась. Нормально. Так, следующая пойдет зелененькая P150. Как вы думаете, на уровне взорвалась или нет? Вот эти две петарды P100 и P150. Как по мне, вроде бы одинаково. И следующая пойдет P200. Что-то последнее очень слабое. Хотя по маркировке она должна быть помощнее. И да и по размеру. Ладно, друзья, чтобы не затягивать ролик, давайте взорвем еще какой-то одной мощной петардой. И будем на этом заканчивать. Так, сейчас поищу какую-то петарду классную. Вот, нашел. Не знаю, мощная, не мощная. Вот такая петарда. Друзья, кто знает, какой это корсар, напишите в комментарии. Кстати, сейчас покажу вам в сравнении с какой-то другой петардой. Вот, например, Корсар 6 от Золотого Дракона. Вот так выглядит. Как думаете, как она взорвется? Что ж, давайте ложим вот так петарду и чайник и поджигаем. Прям в ящик залетел чайник. Что ж, думаю, эта петарда взорвалась на уровне Корсара 6. В общем, вот такие вот повреждения в чайнике. Вот такие были на сегодня взрывы. Также, друзья, рекомендую вам переходить по ссылке в описании на второй канал. Смотрите, там клевые интересные ролики. Видите, даже трещит вот эта эмаль, отлетает. Что ж, друзья, на этом закончим этот ролик. Обязательно подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые интересные ролики. Нажимайте на колокольчик. Также, друзья, смотрите 4 предыдущих видео и заценивайте все остальные, где я взрывал вот этот чайник и много разных предметов, кастрюлек и тому подобного. Что ж, еще раз всем спасибо за просмотр. Всем пока, друзья.